Друзья, всем привет! Сегодня мы вам покажем, как устранить проблему шумящего блока питания компьютера. Для начала послушаем. Вот, начинается шум, который раздражает. Это шумит блок питания. Иногда бывает, что шумит не блок питания, а кулер на процессоре, но в данном случае шумит именно блок питания. Для начала нужно его разобрать. Включаем. И разбираем. Блок питания разбирается очень легко. 4 шурупа держат крышку. Откручиваем шурупы, снимаем крышку. Так, внутри блок питания довольно-таки, на удивление, даже чистый. Но кулер все равно гудит. Дальше разбираем. Снимаем тоже на 4 винтах кулер. Кулер в пыли. Его надо будет почистить. Дальше берем кисточку и аккуратненько, чтобы ничего не повредить, вычищаем всю грязь и пыль в мусорное ведро. На этом вентиляторе пыли не так уж и много, бывает гораздо больше. Аккуратненько каждую лопасть, не спеша, чтобы не поломать ничего. Лучше, конечно, выйти на улицу, чтобы в помещении не пылить. Ну, если не сильно много пыли, то можно и в помещении. Гудит он не из-за пыли, гудит он из-за того, что нет смазки. Но почистить его тоже надо. Дальше что мы делаем? Берем пинцет и аккуратненько вскрываем эту наклеечку. Вот. Под наклейку у нас резинка. Ее тоже снимаем. Ну, смазка тут вообще немного еще есть. Но, видать, мало. И берем такое вот масло. Это масло для смазки швейных машинок. Стоит копейки. И аккуратненько пару капель. Раз. Два. Достаточно. Можем так приподнять, прокрутить. Все. Закрываем вентилятор. Так, дальше собираем и пробуем запускать. Итак, друзья, смазали блок питания, собрали его, проверяем, шумит он или нет.
Как мы слышим, не шумит. Все, друзья. Теперь вы знаете, как устранить проблему шума в блоке питания персонального компьютера. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал.